song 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 ви дивитесь зірковий коктейль, програму з присмаком таланту та популярності. Сьогодні ділитися секретами свого успіху буде один із найдорожчих музикантів світу: політик, акордеоніст, Ян Табачник. Дякую, що знайшли час і завітали до нас. Ви з гастролями об'їхали чи не півсвіту. Скажіть, будь ласка, чи не пропонували вам залишитися десь за кордоном? Чому ви поверталися завжди до Києва? Особливо, от я був в Фінляндії, в Австрії. Це були і що був Советський Союз на вулиці. І мені предлагали, а потім, коли я вже об'їздив всю Америку, Австралію, Європу, мені дуже... много предлагали просто работу. Не то, чтобы остаться именно как предателю Родины, а просто предлагали как музыканту. Оставайся, будешь работать. Хорошая работа, хорошее все. Ну, знаете, я не могу, я, вот я часто слышу этот вопрос, и я не могу ответить никому-то, ни себе не могу ответить. Это должно быть здесь. Это должно быть в душе в сердце. Потому что лже-патриоты, когда они начинают, да я залышебный колы в Украину, там все". я им не верю. Потому что те, кто говорили, я тех кто я помню, их в 90-х, я их потом встречал в Канаде, в Америке, в Западной Германии, ну что, то есть Германия уже была Германия, ну что, ну вот, ну приехал и сюда, якось там идите тут, и то, и то, и то. И то. 10 лет играете на аккордеоне. Скажите, пожалуйста, почему именно инструмент? Кто вас Я из очень бедной семьи. И для того, чтобы купить инструмент, мне, ребенку, отец выплачивал очень долго. Потому что он получал. Он пришел после войны инвалидом, искалеченный весь. Ну, было очень тяжело. А в 18 лет я поехал сам зарабатывать себе на концертный инструмент. С туберкулезом открытой формы и на работу Всегда. да конечно но ну, это уже подарили когда я уже был знаменитым музыкантом это уже как говорится добрый жест моих друзей уважаемых людей сделано мне хотя я уже в состоянии сам себе купить да. батько. І ще, скажіть, будь ласка, ви строгий тато, чи вы більш... Ні, так? Я, у меня, я уже, как говорится, у меня поздние дети, я поэтому не могу относиться к ним строго. Скажите, пожалуйста, вы бы хотели, чтобы ваши дети также выбрали творческую профессию? Я, а я не хочу. Я не хочу. Так? Не надо. Пусть будут учеными людьми, пусть учатся. Старший мой сын в Суворовском училище, заканчивает в этом году, будет поступать, в университет Шевченко будет поступать. Пусть идет своей дорогой, нормально, не надо. Не обязательно всем быть музыкантами. Эти... Я очень не люблю слово «династия», Еще... потому что, ну, есть иногда природа отдыхает на ком-то в семье. Зачем его заставлять делать то, что ему не нравится, то, что у него не лежит душа. Скажите, пожалуйста, вы любите такие Если человек не любит мечтать, он вообще становится обезьяной. Почему? Знаете, как человек живет четверть жизни э, воспоминаниями и три четверти надежды. Ну, я мечтал иметь детей. Бог мне подарил трех сыновей. Вместе с моей женой, конечно, Татьяной. Ну и моя мечта – вырастить этих детей. Окрім того, что вы музыкант, вы еще и политик. Скажите, пожалуйста, как вам удается поединять эти Спасибо две сферы? Ну, я вам честно скажу, это невозможно соединить. Это не соединяется. Я очень редко выступаю на сцене. Я могу только прийти там, к моим близким, друзьям выступить. Это как я, например, сегодня. Я приехал, я знаю, что знаменательный день на Черкащине. А я дружу с губернатором Черкащина, господином Тулупом. Сергеем Борисович, у меня прекрасные отношения. Он меня пригласил, я приедет, выступить для моих Черка... черкачанов. Ты уже, конечно, И поэтому я здесь. На вашому сайті написано, що ви один із найдорожчих музикантів світу. Це так, Коли я працював на сцені, оно так і було очень дороги. Я специально зашла на ваш официальный сайт, и они прямо там все фото их есть каждого место, когда вы приезжаете, вам вручают? Да, ну но у меня нет бачите? таких картинок в городе, -ми -ми потому что... Если... я там бачила, я. Ну, Черновцы, я, по, место, я да. это две большие разницы. Да. Просто орден и быть почетным гражданином. Потому что если я бы с каждого города ордена собирал, это было бы уже набор, э, по-моему, просто значков. У ордена, которые, ну действительно, которые за какие-то поступки, за какие-то действия, за какие-то события. Да. Ну, три ордена за заслуги наши. Украинский орден Ярослава Мутрова. При советская власть, орден, знак почета. Ну, то є такі, як жена. Дивіться, вас навіть не лише в Україні. Ви їздили і в США виступали багато по світу, так? Да. А, де вас сприймали найкраще? Яка країна вам найбільше запам'яталася? Ну, ви розумієте, це очень тяжело сказати. По-перше, у мене э, разные... різний. репертуар. Я в каждой стране играл другой репертуар. Это невозможно. Инструментальная музыка это особый жанр такой вот. Потому что ты можешь им играть, и ничего не понимает, что это такое. А люди платят за билет, деньги. Они хотят получить удовольствие. Почему захоплюетесь? Ну я собираю фигурки музыкантов. У меня от, от такого маленького, там 2 сантиметра до полтора метра музыканты во всем доме. Разные, в экспрессии, как они играют. Хобби. А правда, что вообще избирают холодную сброю? Ну я собирал когда-то. Сейчас я не увлекаюсь этим, потому что у меня все-таки трое мальчишек в доме. Дякую за те, що завітали до нас у програму творчих вам звершень. А я нагадаю вам, шановні телеглядачі, що у нас в гостях був Ян Бачник стрільмо за тиждень. Приготуємо не менш церковий коктейль. Дякую.